Каркас дома у нас уже практически готов. Обратите внимание на ригель для равномерного распределения нагрузки по стойкам. Ну а стойки, соответственно, на фундамент передают все это дело. Здесь у нас терраса. Здесь будут у нас столбы 150 на 150 стоять. Стропильная система. В общем, все строим прочно, надежно, на века. Утепление, кстати, 200 мм здесь будет, поэтому 100% будет тепло. И стены, и пол, и крыша.